Мне поставили диагноз э, рак шейки матки второй степени. Вот сказали, что оперировать нельзя, надо лечиться. Вот я начала как бы лечение, э, чувствовала себя плохо, чувствовала боль и слабость такая, ну, упала дух. Вот, но так сложилось, что моя младшая сестра, которая не могла иметь детей, она к вам обратилась, и у меня был наглядный пример вашей помощи. Она, не, не закончив первый курс, забеременела, уже на данный, на данный момент уже даже родила сыночка. Я Позвонила Гайку Саркисовичу, обратилась и м -м, приняла сначала первый курс, потом приехала к вам с визитом. И я сразу же почувствовала явные улучшения в своем состоянии. То есть, и, и боли прошли, и, и сила появилась. Моя себя уже четвертый месяц. Чувствую, слава Богу, хорошо и благодарна Богу, что вот он мне указал путь к кому обратиться. Ни один врач уже даже не заподозрил, что у меня когда-то была какая-то проблема. Я вам очень благодарна. Я очень рада, что я вас встретила. Слава Иисусу. Иисус меня исцелил. Слава а, Иисусу.